стиха Сестры Марии. Пожалуйста. Кто такой? Пока съемка. Пожалуйста. Стремилась душа в ожидании встречи, охладела любовь и уже не горит. Пробудись, мой друг, в этот пасмурный вечер, своей кроткой рукой кто-то у двери стучит. Это Иисус тихо в сердце стучит. Это Иисус, кто Его творит. Это Иисус ждет от встречи с тобой. Это Иисус, Искупитель живой. Ты с открытым лицом посмотри в глаза другу, свою руку ему положи на плечо, и вечерю любви разделите по кругу. Бог так милостив к нам, Он нас терпит еще. Это Иисус в этот вечер с тобой. Это Иисус разделяет хлеб свой. Это Иисус, пробудись поскорей. Это Иисус, Он стоит у дверей. Это Иисус, чаша крови в руке. Это Иисус, твоя дверь на замке. Это Иисус, кто Ему отворит. Это Иисус, твое сердце стучит. Это Иисус, тихо в сердце стучит. Это Иисус, кто Ему отворит. Это Иисус ждет от встречи с тобой. Это Иисус, Искупитель живой.